человек, которому поручили срочно создавать УСББ и все дела. Значит, поняла, что он этим делает. Вот, он с экранов телевидения не сходит, им дают все камеры там и все остальное. Значит, смотрите, э, я лично живу в доме УСББ через дорогу поискать 39. Вам ручку дать? Там плохо видно. Есть ручка у тебя? Нет. Не взяла не ничего. А, вот, значит, смотрите. Вот эта вся папка, это наши были расследовательские дела по поводу ЖКХ. Вообще куда, почему мы попали в такую, извините, духку натуральную. Uh -huh. Это э, организация, которая была создана на парке Малышка, знаете, 7 месяцев. Э -э самые сосны как снесли помните да, вот эту да. историю? и там в палатках сидели вот эта дурочка, это была я у -у -у. вот семь месяцев просидели но как видите, территория пустая я вас люблю, а, люблю а, это вам не дали да это у вас есть вот все данные все вы можно найти значит когда мы разобрались в то, что у нас забирают все всяческие помещения ну, эти самые сначала парки скверы стадионы застраивают вот здесь вот на шале люди стояли боссували там мы Свой микрорайон вот так вот защищали. Стали разбираться, ходить по политикам, спрашивать. Вот у нас есть... А я преподаватель общественных наук, основ государства и права. Общественные истории преподавала в техникумах. С 2009 года я не, не работаю. Вернулась, у меня муж уснул в, в Англии. И вот я там поняла, что, почему у нас так все хрень. Приехала сюда, и тут фарты, и, и все. Так вот, что касается ЖКХ. Мы поняли, что вот эта вся деребан остаточный, надо провести захват имущества после предприятия. Это наши коммунальные предприятия. Коммунальные предприятия и их помещения, и в том числе наши дома, которые приносят доход. Значит, уже на вот этот же есть претенденты, которые ждут, чтобы вы только своими подписями закрепили его СББ, то есть этими подписями вы отказываетесь от помощи от размещения своих обслуживающих контор, обслуживающих организаций. По закону нам еще дано а, право выскрывать. Вы да. а Но они хитрые. Я, Сейчас мы не Вот. Коммунальное предприятие мы должны а? создать наше. Мы за 25 лет ЖЭК так и не создали коммунальное Если мы будем все перенести на частную структуру, вы понимаете, что на наши плечи вяжутся создать технической документации, которой у нас нет. У меня есть в печатном варианте запыты, которые я не знаю уже дала или нет. Мы сейчас делаем что? Вот эти люди, вот это с Печерского района, вот это э, с Комсомольского массива, Дарницкий бульвар 4. Вот, значит, смотрите, они стали изучать уже нашу, мы прошли, это, и стали делиться опытом. Значит, мы создаем домовые комитеты. Начинаем задавать вопросы. О чем балансе находится этот дом? Когда он был передан? А у меня, ой, слушайте, я вам все наглядно, значит, это самое. А у меня, э, значит, э, задавали таким образом вопросы, что нам пришли целые таб таблицы передачи домов. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот она, вот она, вот она. Значит, э, когда нам сказали, что короче, компания, которая здесь была, дирекция, передается короче, компанию, мы задали вопрос, на каком основании без нашего веда без ОСН, о котором он говорил Почему не дают создать ОСН? Потому что его создали, а наш блокируют. Угу. Потому что мы правильные вопросы задаем, и мы понимаем, что надо э, опубликовать все майно. Потом только занимать. Так вот смотрите, смотрите, какой ответ они нам дали. Что, э, Круче компания обслуговывания житлового фонда района. Вот это же тоже, вот я, Плотникова, на, моей мои запады, приходит ответ. Видите, ОСН, КМК, пробуджение. То есть мы не взяли этого самого, мы не взяли юридичную особу, мы не пошли регистрироваться в Киев Совет, потому что они нелегитимны, у нас есть доказательства этого. А он зарегистрировался там, вот они меня и склоняют из-за того, что вот она не захотела создавать юридичную особу, чтобы получать дотации, зарплату оттуда, а он на зарплате стоит за бюджета. А мне что надо? Я хочу, чтобы мы обликували спочатку майно Днепровского района. Побачили там свит-будинок на земле. Земля нам належала. И громадяны не платники податки. Мы не должны платить такие бешеные деньги, как они нам выставляют за аренду. Это кому? У себя в стране, в которой я, я громадянин, властница державы и земли. Смотрите, какой они ответ пишут. Да, мы действительно передали дома. Вы посмотрите, это когда мои соседи получили. Я взяла этой организации. Оказалось, что нет, они, они уже давно существуют, как, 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 как дирекция, так и компания. Они существуют не наши, не коммунальные предприятия, они по закону. Посмотрите, какой документ мы взяли по своим домам. Вы только почитайте. вот тут вам все станет понятно. И что, почему вас сюда будет? сегодня либо... <вес młodeng> в в будинку, амортизация. Это по некоторым домам, которые, ну тут, почему мы, мы, задали вопрос только по нашему массиву, но здесь попали дома, которые просто по буквам получаются. вас тут вряд ли, вряд ли нету. Мы Бойчин, ну то есть это У -у -у. микрорайон Комсомольский. Войченко, Малышка, там все дома. И вот люди понаходили стоимость своих домов, там амортизации, все. Но дело не в этом. Вот подписи людей, которые... А здесь должны были быть подписи кого? Самих домовых комитетов, которых вам не дали создать. А вашу волю взяла и узурпувала ОСН ваша Никольская Слободка, которая живет в вашем доме. Вот она сегодня здесь, мы вчера приходили на собрание и говорим, почему вы требуете выполнения 417 закона, когда надо требовать выполнения 2001 -го года еще закон про органы самоорганизации населения. Когда бы мы создали в каждом доме ОСН. И если ваш дом бы передавался, то тут должен был быть подпись вашего главы домового комитета, закон про ОСН. Я вчера задала вопрос на вашем собрании, в котором собирали люди это самое. Вот, в общем, вот это все дело. Потом, когда мы, я людям показала, задаю вопрос, на каком основании, что они с нами, почитайте, вот желтым выделено, розовым, что они с нами будут делать. Дело в том, что они получили... Помню, нет, нет. Я, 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 получила э, внешний грант. Выиграла вот, грант. Это. грант вот это поснимай. А, вот это то, что Они разработали Сейчас, на... на... на а а вы мне интересно, что он обманывает ваш И Короче, гранты. Гранты... Э, так, блин, хотел быстро слово сказать. Э, гранты. Да, да. Вот, в общем, смысле, они получили миллион евро на реализацию написания и реализацию этого внедрения этого закона. И 1 июля им надо было для закрытия этого гранта, нужно было эту новость. Но такое вот было, нашли столько этих самых... Слушай, я не хочу меня снимать. Я, лично, я, кажу, я, не хочу, чтобы решить. меня снимали. Это личное я пространство. пространство. Говорю, это, вот, депутат. Мы с депутатом. это депутат. Это депутат. Ну, так, а мы это тоже здесь... На этот год, нас в откатают смотрите. все истории, ну, письменными вопросом и так далее, все проблемы откатают, и я думаю, что он уже более-менее через год будет э, нормально будет. Он, он говорит, он приводит вам самую главную, скажем, мысль, прививает, что ваш дом и вы должны о нем заботиться, как о своем частной собственности. То есть на самом деле, ну вот говорят, государство должно, вот да, юрист говорит, что государство должно ремонтировать ваш дом, не абсурд. А что государство ходит у вас по лестнице или пользуется вашим лифтом? Нет. Понимаете, в чем? Почему необходимо, почему надо привлечь, привлечение, эффективное использование средств на ваши дома? То есть не отказывается ни государство, ни органы местного управления от поддержки вас, как жителей, и плавного перехода на самофинансирование абсолютно. Я, вот, а не спр... случайно не спросили, можно ли меня снимать? А я вот говорю, что я мы это личное пространство. Не спросили, я ли уже раз сказала. Почему вы спрашиваете? Ну вы же знаете, что можно. Они все нет, все можно. Прошли. можно это нужно спросить. Вы же да. публичная личность. Вас нет, а знает. мы, а мы, мы а не слушаем, нет. что вы а рассказываете. Мы раз, а, здесь много людей. а мы не людей. А не хотим. Вы, ради приличия вы должны были спросить. Ну, вы, вы, же согласны? разрешите. Я вы не хочу. Вы ради приличия должны были спросить. Хорошо. Может быть, еще со мной подеретесь. Да чего вы руки подтягиваете? Зачем вам это? Ну, вам стыдно, ну, в возрасте уже ведете себя 10, 10, 10. как Все. Вот я вам приведу, допустим, как член комиссии, вот я вам приведу такой пример, я очень часто его привожу. В Киеве 9 тысяч аварийных 9 тысяч А вам летом. же не стыдно вот это, это вот это нагло так снимать, Но, как там так и да, не здесь. и мешать собранию. Yes. А сейчас yes. у нас личная беседа. Знаете, я, слушаю, о чем женщина, говорится, я у вас заберу вас камеру, заберу эту самую и эту самую, Вы вытащу. Я говорю, заберу у вас камеру сейчас, не надо снимать. Я вас понял или не понял? Зачем вы ломаете? Я вам говорю, я не ломаю. руки. Я руки не ломаю. Что вы Вы поняли, что я заберу? Я не публичный. все. Я человек, хорошо. понимаете? Вас не снимают. Ну, пожалуйста, не снимайте. Хорошо, я все поняла. Вы же не попали Давайте покажите, попал я или не попал. Хорошо. Успокойтесь. Покажите, попал Почему я или не попал. Я, да, не, дверь я дверь не, не поломал еще. Сейчас да, поломаю. Да, да, я Но я сейчас поломаю. А Имею ну, право. Себе, ну человек, диет, ну расчет, так я вам чекам. говорю, что не вы надо, надо меня снимать. Не снимали. Снимали. Ну, да я не нервничаю. Ну пожалуйста, не снимайте. Только он. Вот Вы посмотрите, я все рассказываю про свое СББ. Вот приходим домой. За два месяца, когда да, вот этот ажиотаж начался, это у нас, бюджет, у нас исчезли бюджет. квартиры в общей собственности были, контроля никакого нету. Ни Не в суды, в суды мы обращаемся. У нас четыре квартиры было в общем пользовании. Это 2003 -го года мы уезжали, это можно было сдавать, и все. В результате за, первые, за первую каденцию первого головы исчезает квартира, они быстренько рокировку делают нового СВБ. если новый человек принял, да ты же разберись, куда же квартира делать. Все замяли за Ну, думаю, ладно, куда я там молодая, до этого не было сил выступать и все. Потом, значит, это самое, на первых порах люди, кто приходили на собрание, стали задавать вопросы про шторы, сразу на них атака. Ты псих, ты ненормальный. Это не я была, это до меня была женщина. И, то есть нас затюкали технологиями, что мы на собрании ничего не могли задавать вопросы. Вы увидите, я вчерашнее собрание в вашем доме все засняла, и там был диалог вот этих людей. Задавали вопросы. Вот. она там привела группу людей, и, и как она выступала, как она там бросалась на все вопросы, и, ну, сам, я они блокируют. Вам надо создавать сначала дорожный комитет, получить техническую а документацию, а а разобраться с решение. правом собственности на свою квартиру. Вы посмотрите, посмотрите, что нету права собственности на квартиру. Нет, есть право собственности, да. нету согласно. Нету... Да, ну только мем право. Я право могу, и здесь вот собственность. Право есть да мы Домовой... разобраться с технической а вот этот панель он структурно сделан он так, это Дома, панель внутри на, на Если туда будет стихать эта э, вода, лет 5-10, через 10, 10, 10 лет она облупится. Про... Вот эта, эта панель просто Потом, значит, этот самый, изучите третий вариант. Какой третий вариант? Домовые комитеты объединяются вокруг своего обслуживающего. И вот, этот, вот. Поэтому... вот это предприятие, вот этот ЖЭК, делать его нашим, своим. Что это коммунальным предприятием? Коммунальным предприятием. Вот локальной громаде вашего микрорайона микрорайоны. Единственное, что процедура такая. Коммунальное предприятие может быть утверждено только радами. Но вы же видите, они никогда на это не пойдут. Если, а если мы вернем вот этот закон про ОСН, в каждом доме будет домовой комитет, то он приходит, не сам приносит волю, а вашу волю спрашивает. То есть снизу идет процесс, что выдвижения социального затора домовой комитет. Да. Вот у вас вот этот мужчина, который седой такой, он задавал вопросы очень правильные. Он вчера все послушал, остался, он пошел там, послушал, там послушал, а потом... А потом ну, уже, ну, есть люди, которые хотят он... разобраться, а потом это делать. Очень и... сложно. Видишь, Пенсионеры а орут, ничего не слышат. Да, это неадекватно. Пенсионеры, там, конечно, вы же посмотрите, у Пятая колонна, у нас, бабушки, однозначно. бабушки и дедушки. или, я не знаю, это эта вот особо, которая, ну, она видна на депутатов конкретных, это работает, наверное, я уже не знаю. А вот этот человек, это с нашего дома, вот он не пускал никого вообще в этом самом. Не знаю. Он сказал, что он 177 Ой, конечно, я А что за а что за лошадь Ну так спонтанно. Хлебчики уже поедут. Ну, справа там он Якщо все легітимно і все правильно, то що скривати, Чого вони можуть бути закрити ці збори? Я не розумію цього. Оце єдине не розумію. Не, ну, і більше... в Міновському домі. Там да. теж та була війна, така що взагалі. Ну то ну той, Просто що людей треба слухати в будь-якому випадку. і дати кожному висловитися. Це ви говорите. Ну так просить це одне. а... ось от люди, які

Там сколько сто человек бабушек, да? да, у нас же 10 парадных. Ну, как раз у всех спорах есть народ живется. себя уже А то раз пустили одну И всем так нравится, и всем так нравится, что... Загар у него хороший, крымский. У кого? У депутата ваш.

есть вот ответ э, э, Самина, э, то есть это что нету ни одной территориальной громады. Да. Опять же подводится. Нет, а а в районе не нету не территориальной громады. Не это мы только Сочи Только территориальная громада. <сосы> это <сосы> не только Саводка, а вот мы. <сосы> <это>. <сосы> а вы в каком подъезде?